Вы пьете кофе каждый день, но, возможно, делаете это в самое вредное время. Один и тот же напиток может либо снижать риск инфаркта, либо повышать его. Сегодня разберемся, когда кофе становится лекарством, а когда медленным ядом. Кстати, поставьте лайк и подпишитесь. У нас вкусно и полезно, без всякой ерунды. Простые советы о еде, которые реально работают. Почему время важно? Многие думают, что главное — количество кофеина, но наука говорит обратное. Время приема кофе, а не кофеин, решает все. Существует даже отдельное направление науки. Оно изучает, когда лучше есть и пить, чтобы продукты приносили пользу, а не вред. Один и тот же кофе утром и вечером действует на организм совершенно по-разному. Что показали исследования? Ученые почти 10 лет наблюдали 42 тысячи человек. Они анализировали все – питание, физическую активность, курение, БАДы, уровень дохода и даже время сна. И главное, когда именно люди пьют кофе – до обеда или после. Результаты шокирующие. Те, кто пил кофе утром, снижали риск сердечно-сосудистых заболеваний на треть и в целом жили дольше и здоровее, чем те, кто пил его после обеда. Но если тот же кофе пили после обеда, часть участников, наоборот, получала повышенные риски заболеваний и смертности. Иными словами, пить кофе вечером все равно, что сбивать внутренние часы организма. Почему так происходит? Наш организм живет по циркадным ритмам. Утром уровень кортизола и обмен веществ естественно растут. Кофеин лишь мягко усиливает этот процесс. Но после обеда, особенно ближе к вечеру, ситуация меняется. Кофеин мешает естественному снижению кортизола и подавляет выработку мелатонина, гормона сна. В итоге вы не только спите хуже, но и нарушаете регуляцию сахара в крови, давления и обмена жиров. Поэтому кофе после 14:00 для большинства людей провоцирует метаболический сбой. Сколько кофе — это в меру? Интересно, что в исследовании выяснили, утром можно позволить себе даже 2-3 чашки кофе, и это не вредно, а наоборот снижает риски болезней. Но важно уточнение. Речь идет о стандартной чашке 150-200 мл, без сахара и сливок. И желательно до полудня, максимум до часа дня. И помним, что кофе обладает мочегонным эффектом, поэтому баланс важнее количества. Если днем вы едите достаточно калия и магния, например, из овощей, бобовых и орехов, организм легко компенсирует мочегонный эффект кофеина. Чем заменить кофе после обеда? После обеда гораздо полезнее переключиться на чай. Зеленый – лучший вариант. Он мягко тонизирует, не мешает сну и содержит катехины, которые снижают воспаление и защищают сосуды. А вечером – травяной чай. Ромашка, мята, липа, иван-чай. Они не возбуждают нервную систему, а наоборот помогают расслабиться. Если интересно, напишите в комментариях, какие травы вы хотите, чтобы мы разобрали в следующих видео. Посмотрим, какие действительно приносят пользу, а какие просто миф. Практические выводы. Итак, до обеда кофе, можно 2-3 чашки. После обеда чай, вода. Так вы синхронизируете питание с биоритмами, и один лишь этот шаг способен уменьшить риски болезней сердца, диабета и нарушений сна. Главное не отказываться от кофе, а выбрать для него правильное время. Тогда он будет работать на ваше здоровье, а не против него. Поставьте лайк, поддержите канал и помогите большему числу людей узнать, как кофе может быть полезным. Поделитесь с теми, кто пьет кофе спонтанно, и подпишитесь, чтобы не пропустить новые выпуски о доказательном питании. Пейте кофе правильно, и пусть бодрость всегда работает на вас.